It's beautiful to see you. Это так прекрасно видеть вас сегодня. It's always a blessing to come to this church. Это всегда благословение приезжать в эту церковь. Blessing to see the people I love. Благословение видеть людей, которых я люблю. No matter if they're one. Неважно, если ты один. Two. Два. Five. Пять. For me, it's like they're 3,000 people. Для меня это неважно. Because Jesus is over here. If he's the only one can listen to me, если хотя бы один человек может меня слушать, I am so blessed. Я благословлена. God bless you. Господь благослови вас. Today will be a special teaching. Сегодня будет особое учение. Because normally I always teach about how to casting out demon. Потому что как я учила раньше, как изгонять дьявола. I always bring the teaching about stronghold. Я учила о твердынях. But today God showed me we have to talk about the heart. Но сегодня Господь показал мне, что мы должны говорить о сердце. Hallelujah. Many people they came to Jesus. Многие люди они приходят к Иисусу, and they don't understand their heart. И они не понимают их сердца. They don't understand what the heart is important to their life. И они не понимают, что сердце это очень важная часть жизни. You know, in the Old Testament, and the time before Jesus Christ, в Ветхом Завете до того, как пришел Иисус Христос, I asked the Lord one time. Однажды я поняла одну вещь. How they could understand you? Как они могут понимать вас? How they can hear your voice? Как они могут слышать твой голос? Jesus was not there. Иисуса там не было. And how they could hear who you are, Father? И как они могут слышать, кто ты, Господь? And God revealed to me in my heart, it was the heart. И Господь ответил мне, что это было сердце. The day you accept Jesus Christ, сегодня, когда ты говоришь Иисус Христос, когда ты принимаешь Иисуса Христа, the only way you could accept Jesus, и это один только путь, как ты можешь его принять. Jesus had to touch your heart. Иисус должен дотронуться до твоего сердца. If he could not touch your heart, you could never accept him. Если он не может тронуть твое сердце, ты никогда не примешь его. Some people you can try to preach the gospel. Многие люди пытаются проповедовать Евангелие. You try to teach them. Пытаются учить его. They try to read the Bible. Они пытаются читать Библию. And the answer would be, it's too complicated. И их ответ это очень сложно. I say, no, it's not complicated. И я говорю, нет, это не сложно. Because your heart is not in the right place. Потому что твое сердце не в правильном месте. If you would accept Jesus Christ, если ты примешь Иисуса Христа, God will touch your heart, Господь будет дотрагиваться до твоего сердца, and He will open your eyes, и Он откроет твои глаза, and then you could understand the word of God. И тогда ты сможешь понимать Слово Божье. Let's read the word what it say. Давайте прочтем в Слове, что это. Okay, Ezekiel 36:26. Езекииля 36. Imagine that it was before Jesus Christ. And he said, это было до Иисуса Христа. And he said, I will give you a new spirit. Hold on a second. It's okay, I will wait for you. Okay, книга пророка Езекииля 36:26. And I will put in you. Я дам вам сердце новое. And I will remove the heart of stone from the flesh and give you a heart of flesh. Я дам вам сердце новое, и дух новый дам вам, и возьму из плоти ваше сердце каменное, и дам вам сердце плотяное. The stone don't do nothing. Камень ничего не делает. Камень очень стон, тяжелый, он крепкий. And people in Egypt, и люди в Египте, have rebellion. They were living with false god. Бунтовали. Они бунтовали против Бога. And that's why they couldn't hear the God speaking to them. И поэтому они не могли слышать голос Бога. And that's why God, He said, I will change your heart
for the heart of stone and give you a soft heart. И поэтому Господь сказал: я изменю твое сердце и вместо каменного сделаю платяное. The heart of flesh, that means. Платяное сердце это означает is to understand who you are. Это означает кто ты есть. And to understand the love what God He have for you. И это означает принятие любви Божьей, кто Господь есть для тебя. And the new translation say like this. И новый перевод говорит: I will give you a new heart. Я дам тебе новое сердце. And a new mind. И новый разум. And I still take away from the stubborn heart of stone. Упрямое сердце заберу. Сейчас я открою. And I will give you a blessing heart. Я дам тебе благословенное сердце. Imagine he say over here, stubborn. Представьте себе, он говорит о том, что об упрямости. That mean people. Это означает, что люди. They don't listen to God's will. Они не слушают волю Божью. And they are stubborn and they want to do only their own way. Они очень твердые и хотят это делать, и хотят делать только свой путь, они очень упрямые. If you do your own way, если делаешь так, как ты хочешь, you can never grow. Ты никогда не возрастешь. And you can never do God's will. Ты никогда не исполнишь волю Божью. And many times people cannot hear what God He have for them. Много раз люди не слышат, что Господь говорит к ним. We speak more than Him. Мы говорим больше, чем Господь. And we are stubborn. И мы упрямые. We have one way. У нас есть один путь. And not another way. И другой путь мы не принимаем. Amen. And that's why God is saying, I want to soft your heart. И поэтому Господь говорит: я хочу, чтобы твое сердце стало мягким, я хочу смягчить тебя. Believe me, поверь мне. With all the ministry I do, во всех служениях, которые я совершаю, people never understand their heart. Люди никогда не понимают сердце свое. They understand their flesh. Они понимают плоть. What they think, что они думают. And what they want to do. И что они хотят делать. Not what God you want to do for them. Не то, что Господь хочет для их жизни. Okay. And the only way to understand that. И только один путь, как это понять. Is to let God touch your heart. Это позволить Богу дотронуться до твоего сердца. I want to talk to you about your mind. Я хочу поговорить с вами о вашем разуме. In Jeremiah 24:7. Иеремия 24:7. He said, I will give them a heart to know me. Он говорит, что я дам тебе сердце, которое познает меня. How you can know Jesus? Как ты можешь узнать Иисуса, if you don't listen to your heart? Если ты не слышишь сердце. I have some people, they have a lot of emotion. Я знаю многих людей, у которых много эмоций. And the emotion, they're really, really deep. И их эмоции очень-очень глубоко. But they don't listen to what God wants for them. Но они не слушают то, что Господь хочет для них. They don't listen to their heart. Они не слушают сердцем. And they don't let the emotion come up. И они не дают эмоциям выйти. To receive healing. Чтобы получить исцеление. The only way God can touch you. Единственный путь, как Господь может дотронуться до тебя. You need to accept a heart like a sponge. Тебе нужно принять сердце и сделать свое сердце как губка. The Holy Spirit, He work with the flesh. Он один the путь, Holy... как он работает с плотью. You see, every time you walk, каждый раз, когда ты ходишь, I always say, Holy Spirit, gave me direction. Я говорю, Дух Святой, дай мне направление. Believe me. Поверьте мне. If I go to the gym, если я пойду в джим, I say, Holy Spirit, help me to do what I have to do. Я скажу, Дух Святой, пожалуйста, помоги мне делать то, что я делаю. He's alive. Это жизнь. He's a person. Он живой, он это And личность. God gave it to us. И Господь дал его нам. To help us with our flesh. Помочь нам с нашей плотью. You see, We never think this way. Вы видите, мы никогда так не думали вот этим. We cannot control our flesh. Мы никогда не контролировали нашу плоть. We need to give that to the Holy Spirit. Нам нужно отдать это Святому Духу. Amen. Sometimes we have some panic attack. Иногда у нас есть панические атаки. And it's very demonic. Это очень демоническое проявление. It's really evil.
Это очень злое. The demon will come to attack you in your mind. Дьявол приходит и использует твой разум, но такой же разум. And he will block all the emotion. И он блокирует все эмоции. And then you will panic. И потом ты начинаешь паниковать. And sometimes we don't know what to do. И ты не знаешь, что тебе делать в этот момент. And we're casting out demon. И ты изгоняешь дьявола. And we say in the name of Jesus Christ. И мы говорим во имя Иисуса Христа. I command to all the demon to release me now. Я приказываю всякому демону освободить меня сейчас. Mind, ты должен освободить мой разум, мои эмоции and my heart. И мое сердце. Amen. And then you say, и потом, Holy Spirit, control my body now. И потом ты говоришь, Дух Святой, поконтролируй, пожалуйста, мое тело сейчас. Если Дух Святой там, demon cannot come. Демоны не смогут прийти больше. They're scared about the Holy Spirit. Они боятся Святого Духа. Amen. Believe me. Поверьте. If I have something, если я о чем-то прошу, you know, sometimes we relate everything with demon. И порой мы все к демонам привязываем. It's true. Это правда. We have to do the good fight. У нас должна быть хорошая борьба. But sometime, но иногда we need to talk to the Holy Spirit. Нам мы должны говорить со Святым Духом. Say, Holy Spirit, скажи, Святой Дух, give me direction. Дай мне направление. Holy Spirit, Дух Святой, fight for me. Сражайся за меня. If I do ministry, если я служу, and I casting out demon, и я изгоняю дьявола, the demon don't want to go. И они не хотят уходить. I say to them, я говорю you don't want to go? Ты не хочешь уходить? Listen to me. Меня сейчас послушай. I send to you the Holy Spirit right now. Я посылаю к тебе Духа Святого прямо They сейчас. Scream. И они начинают кричать. You don't want to go? Ты не хочешь уходить? Holy Spirit, go to attack this demon right now. Дух Святой, иди атакуй этого демона прямо сейчас. They come crazy. И они с ума сходят. They are scared. Они боятся. You know why? Знаете почему? Because he's alive. Потому что Дух Святой — это личность. Это личность, он живой. It's just not a spirit in the air. Это не какой-то дух, летающий в воздухе. Shakarabasanda, I can feel. Man. He's a person. Это личность. That's why you can talk to him. Поэтому ты можешь говорить с ним. He can restore. And he can heal your flesh. Он может перестроить тебя, освободить и исцелить твое тело. And he can give you direction. И может дать тебе направление. After you do all that, после того, как ты это все это сделаешь, you need to give the glory, you know, to who? Тебе нужно прославить, знаешь, кого? To Jesus. Иисуса. Amen. You don't give glory to the Holy Spirit. Ты не воздаешь славу Святому Духу. You give glory to Jesus Christ. Ты воздаешь славу Иисусу Христу. And I say, Jesus, я говорю, Иисус, I give glory to you. Я прославляю тебя, Господь. That's what we have to do. Вот то, что мы должны делать. Amen. The Holy Spirit is there to help you. Дух Святой, он здесь, чтобы помочь тебе. You see, in Romans 12:2, Римлянам 12:2, he say, and I do not be conformed for this world. But be transformed by the renew of your mind. И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. You want to have a transformation in your life? Тебе нужны изменения в твоей жизни? You want to be different? Ты хочешь быть другим? You need to let the Holy Spirit work in with your mind. Тебе нужно позволить Святому Духу работать с твоим разумом. Amen. I want to talk to you about what the heart, the function of the heart and the body. И я хочу поговорить с вами сегодня о функции сердца в вашем теле. If you search to know what is your heart, если вы займетесь поиском, что такое сердце, the heart will bring the blood to the brain. Сердце посылает кровь к вашему мозгу. And the heart will bring the blood to the kidney. И оно посылает кровь к вашим почкам. If you don't have kidney, если у вас нет почек, you die. Вы умрете. Right? If the blood don't go to the brain, если кровь не поступает в мозг, you will be nothing. Ты будешь как овощ. That means you need to give the glory to Jesus. И поэтому тебе нужно воздать славу Иисусу. From the day he touched your heart, с того дня, как он дотронулся до твоего сердца, accept Jesus Christ, принять Иисуса Христа, and ask the Holy Spirit, и позволить Святому Духу to fill your body, наполнить все твое тело, blood,
кровью, and you command by the name of Jesus Christ, и ты приказываешь именем Иисуса Христа, the blood had to circulate to your brain, что кровь должна циркулировать в твоем мозгу, my kidney, и она должна проникать в твои почки. And I say, Holy Spirit, fill all my body with your presence. И я говорю, Дух Святой, наполни все мое тело твоим присутствием. You see, the heart feel the brain. Вы понимаете, что сердце чувствует разум? My husband is 81 years old. Мой муж, ему 81 год. And he starts losing his memory. И он начинает терять свою память. And then at night we put the oil in his brain. И ночью мы ему ставим такой аппарат. And I said, Father, и я говорю, Господь, I pray for his heart, я молюсь за его сердце, and it would bring healthy to his brain. It would, his brain would be more healthy. Чтобы его мозг исцелился. Я прошу прощения. I thought you put something in it. I put the oil before. The anointing oil. Oh, the oil! Oh my gosh, I'm so sorry. The anointing oil. No. Она сказала, что помазывает его маслом и молится за него, чтобы его разум был, чтобы его разум и его память были исцелены. Amen. You see, the Bible says we cannot be conformed from the world. Библия говорит, что мы не можем быть с миром. Then we need to be conformed like Jesus Christ. He is who He is. Мы должны принять Иисуса Христа тем, кто есть. Then we need to do the good fight. Нам нужно иметь сражение. To fight about her life. Сражение о нашей жизни. Is to say thank you, Father. You touched my heart. И сказать спасибо, Господь, что ты коснулся моего сердца. Я не часть этого мира. And I can hear your voice. И за то, что я могу слышать твой голос. Amen. We need a transformation. Нам нужны изменения. Amen. And we need to, you know, the amount I do the ministry all the time. Знаете, как много служений я делаю? I will cast all the time demon. Я всегда изгоняю демонов. The Bible says, heal the broken heart. И Библия говорит, исцеляй сердце, and casting out сокрушенное сердце и изгоняй дьявола. If the heart is healed, если твое сердце исцелено, если оно сокрушено, the heart will touch the mind. Это значит, что оно коснется твоего разума, touch the emotion, твоих эмоций, and you will see a transformation. И ты получишь изменение. Amen. Believe me. Поверьте. Transformation. Изменение. It's all dependent about the Holy Spirit. Это все может сделать только Дух Святой. He can do the fight for you. Он может сражаться за тебя. If you don't do that, если ты этого не сделаешь, you don't ask him to do the fight for you, и не попросишь его сражаться за тебя, demon will come to attacking you. Демоны будут приходить и атаковать тебя. You know, sometimes some men of God call me. Один Божий человек позвонил мне. We are doing the same ministry. Мы делаем одно служение. And sometimes it's hard to fight with yourself. И порой его сердце борется с ним. Иногда трудно человеку одному бороться. О, да, я прошу прощения. Иногда одному человеку трудно бороться. Don't feel sorry, you're beautiful. It's good. Everything is good. Yeah. It's not easy to translate. It's not. And God, what he wants to do, he wants to take the veil. И Господь хочет, чтобы вы убрали занавес. One thing I want to share with you, very important. Одну вещь я хочу с вами поделиться, это она очень важная. If you let Jesus working in your life, если вы позволите Иисусу работать в вашей жизни, to reveal who you are with your heart, понять, кто вы есть в вашем сердце, you will bring forgiveness, у вас будет прощение, you will bring healing, вы получите освобождение, исцеление to your body, вашему телу. You will bring restoration. Изменение, восстановление будет у вас. If your heart is not touched the way it's supposed to be touched. Если ваше сердце не тронуто так, как оно должно быть тронуто Богом, the emotion will not be there. И там не будет эмоций. Many people they cannot cry. Многие люди они не могут плакать.
They cannot say I love you. Они не могут сказать я люблю тебя. They cannot say you're so beautiful. Не могут сказать тебе какой ты прекрасный. They cannot say I need you. Не могут сказать как ты мне нужен. Early then I was talking about some men of God call me. Ранее, когда я разговаривала с человеком, который мне звонил, they know what to do. Они знают, что делать. They know to say I need you pray for me. Они знают и говорят, мне нужно, чтобы ты помолился за меня. I need your ministry to me. Мне нужно твое служение, чтобы ты мне послужила. You know why? Because their heart is in the right place. Вы знаете почему? Потому что их сердце в правильном положении. They're not scared to ask. Они не боятся попросить. So many people, they are scared to ask. Так много людей боятся попросить. Because their heart is not in the right place. Потому что их сердце в неправильном месте. They try to fight with their flesh. Они пытаются бороться со своей плотью. Flesh don't do nothing. Плоть, она ничего не делает. Flesh will open the door for the demon to come to attack your life. Плоть, она открывает дверь для дьявола, чтобы атаковать твою жизнь. That's why the Bible says. И поэтому Библия говорит, ты будешь изменять разум свой, and he will change your mind for the glory of for Jesus Christ. И ты будешь изменять свой разум для славы Иисуса Христа. And there, и тогда you can scream, ты можешь кричать, you can cry, плакать, you can say I am angry, ты можешь говорить я зол. I have pain in my heart. У меня есть боль в моем сердце. I am angry with this person. Я зол на этого человека. And I cannot forgive them. И я не могу простить его. Oh, there Jesus will work. Вот тогда Иисус Lord, будет работать. Touch my heart. Господь, дотронься до моего сердца. I cannot forgive this person. Я не могу простить этого человека. And the Holy Spirit will do it. И Дух Святой будет это делать. But you need to let your heart with Jesus. Но тебе нужно соединить свое сердце с Иисусом, отдать его Иисусу. We think only about the flesh. Мы думаем только порой о плоти. Who I am. Кто я? The pride. The об гордости. Pride will never touch your heart. Гордость никогда не позволит твоему сердцу, чтобы you Господь его коснулся. Оно бы заблокирует все эмоции твои. It's funny at the time of the Valentine's days. Это очень весело, но я говорю о Дне Святого Валентина. Everybody wants to change the world. Все хотят поменять мир. They gave chocolate heart. Они дают карточки, шоколадки дарят. They gave шоколадные the сердца. Nice teddy bear. Yeah. Всяких мишек, кьютских таких. Мир. And then the woman, they say, oh my God, thank you. И женщина говорит, ой, Боже мой, спасибо. And the day after is finished. И после, и на следующий день все заканчивается. The day after they fight. И на следующий день они начинают сражаться. It's done. Все, done. The chocolate is in your stomach. Да, вы съели шоколад. And it's done. И все, и закончилось все на этом день. The day after, you will say to your husband. И на следующий день ты будешь говорить своему мужу. Why you don't do that for me? Почему ты этого не делаешь для меня? And the husband will say to the wife. И муж будет говорить жене. You didn't wash my clothes. Ты не стираешь мою одежду. Oh, you didn't do this for me. Ой, ты не делаешь вот этого. And the day before it was Valentine. И всего один день назад это был день Святого Валентина. You see, that came from the world. Это приходит из мира. But the real heart. Но настоящее сердце came from Jesus. Оно приходит от Иисуса. The Bible says, I chose my children. Библия говорит, я избрал моих детей. He chose everyone. Он избрал каждого. But some they have a heart like a stone. Но у некоторых сердце оно как камень. And some they have a heart like a sponge. А у некоторых сердце оно как губка. And that's why he can touch his heart. И поэтому Господь может коснуться этого сердца мягкого. Аминь. Amen, amen. You see that the Bible says in Matthew 22:33, you say, love the Lord your God with all your heart. И Матфея 22:37 говорит, возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всей душою твоей и всем разумением твоим. With your soul and with all your mind. Okay, now listen. Okay, so how I can love the Lord?
Как я могу любить Господа, if I have something in my heart, если у меня есть что-то в сердце, если что-то мешает? I cannot. Я не могу. If you have anger, если ты зол, you cannot. Ты не можешь. If you don't love yourself, you cannot love если ты себя не любишь, God. Ты не можешь любить Бога. You see? God, he said, if you want to love me, Господь говорит, если ты хочешь любить with меня, all your heart, с всем своим сердцем, soul, всей своей душой, mind, всем своим разумением. You know what is your soul? Ты знаешь, что такое твоя душа? It's in your brain. Это в твоем разуме. It's in your emotion. Это в твоих эмоциях. That is your soul. Это твоя душа. That means the emotion, they all mess. Это значит, что порой эмоции, они бывают в хаосе. You cannot pray. Ты не можешь молиться. You cannot read the Bible. Ты не можешь читать Библию. No matter if you try. Не важно, даже пытаешься you или cannot. Нет. Ты не можешь. Do you know I know some people? Вы знаете, я знаю некоторых. They try to preach the gospel. Они пытаются проповедовать Евангелие. And they are angry people. Но они злые. And they can't preach. Они становятся священниками, but they cannot проповедниками. Read, they cannot read the Bible. Но не могут читать Библию. I was doing ministry to somebody for 25 years. He was a bishop. Я служила одному священнику, епископу. 25 лет. He was preaching for 25 years. Он был епископом 25 лет, и я делала ему служение. Never cried for 25 years. Он за 25 лет никогда не плакал. I say, how you can pray? Я говорю, как ты можешь молиться? He said, I pray. Он говорит, я молюсь. I say, oh, you pray with your flesh. Я говорю, ты молишься своей плотью? Nobody never told me that. Он говорит, нет, никто мне этого не говорил никогда. I say, I told you. Я говорю, я тебе это говорю. You pray with your flesh. Ты молишься плотью. That means the anointing is not there. Это значит, что помазания там нет. God used me for 25 years. Господь меня использует 25 лет. And you never cry. И ты никогда не плакал? No. Нет. I said you will cry. Я говорю, ты будешь плакать. Believe me, you will cry. Поверь мне, ты будешь плакать. Listen to this one. Послушайте. We started the ministry. Мы начали служение. And God showed me something. И Господь показал мне кое-что. He said he came from the Asia, was 8 years old. Он мне сказал, что он приехал с Азии, когда ему было 8 лет. And I look at him, I say, God told me you were 8 years old. И я ему сказала, посмотри на меня, Господь мне сказал, что когда тебе было 8 лет. See, somebody said that to you. Кое-кто что-то сказал тебе. I say, no, God told me you were 8. И я говорю, мне Господь это сказал, тебе было 8. I say, what's happened at 8 years old? Your father reject you. И что случилось, когда тебе было 8? Твой отец отверг тебя. His father, его отец, left him, оставил его, gave it to his mother, отдал его его маме, and he was living with his grandmother. И он жил со своей бабушкой. The father was living in the front to his grandmother. Его отец жил. And every week he would come from with different women to the house. И каждый раз разные женщины приходили в его дом. Never say hi to his son. Никогда он не говорил привет своему Never сыну. Go to see him. Никогда не пришел навестить его. For all his life. Всю его жизнь. His father died. Его отец умер. He didn't know. И он не знал. He never saw his father. И он никогда своего отца не видел. And then after he's told with it, all this story, и когда он мне рассказал эту историю, we went to this place. Мы вернулись в это место. This man of God cried for 2 hours and a half. И этот епископ он плакал 2 часа. So deep, так глубоко была его боль. All my clothes were so wet. И моя одежда была мокрая. And he cried for 2 hours and a half. Он плакал 2.5 часа. And I look at him. И я посмотрела на него. I say, now you have a new heart. Я говорю, сейчас ты у тебя есть новое сердце. Amen. And he said yes. И он сказал да. Amen. I said, your life will be different. Я говорю, твоя жизнь теперь будет другой. Do you know something? Вы знаете? If your heart is not in the right place. Если твое место не в неправильном месте. And forgiveness is not done. Это, там нет прощения, это не закончено. Do you know if you go out from over here and you have a car accident or something happened to you and you die? Вы знаете, что если вы сейчас выйдете отсюда и что-то случится с вами на дороге, как авария, и вы умрете, you will never go to see Jesus. Вы никогда не увидите Иисуса. No matter if you're born again Christian. Неважно, если вы были рождены свыше.
The Bible says if there's no forgiveness, Библия говорит, что если нет прощения, you cannot go to heaven. Ты не можешь пойти в рай. That's why we need to do the search. Нам нужно искать. We need to have a soft heart. Нам нужно иметь мягкое сердце. To let the Holy Spirit, чтобы позволить Святому Духу minister to you, служить нам, and receive the healing, чтобы получить исцеление, and bring forgiveness, и принести прощение. And then, и тогда, you will be saved. Тогда ты будешь спасен. Then something happened to you, you will go to see Jesus. Вот тогда, если что-то с тобой случится, ты пойдешь к Иисусу. You cannot keep no bitterness in your heart. У тебя не должно быть даже никакой капельки горечи и непрощения в твоем сердце. That's what the Bible say. То, что говорит Библия. You cannot go and to sleep and with your anger. Ты не можешь пойти спать, если ты на кого-то зол, если у тебя есть непрощение. It was a story. И была одна история. It was a couple from Africa. Была семья из Африки. And this, it was a pastor and his wife. Это был пастор и его жена. And one morning, the pastor, the wife, she asked something to her husband. И однажды утром жена попросила мужа своего кое-что. And the husband, he said no. И муж сказал нет. And the wife was very angry. И жена разозлилась на него. And then she was very angry, and the husband, и как она была зла, и муж gave it like this to his wife. Он дал ей пощечину. And then she was very angry. И она разозлилась еще больше. And then she said to him, he was running, and she said to him, I want to ask you to forgive me for what I say to you. И он ушел, она просила его, прости меня за то, что я сказала тебе. He said, for now, I don't want to forgive you. И он сказал, сейчас я не хочу тебя прощать. And they went to a taxi, you know, like a Uber, the taxi. И он взял такси. And they were going to church. And Africa is not a taxi, it's a small little thing they go in. В Африке нету такси, у них есть как бы маленькие машинки, то есть они взяли машину. И случился акцидент. Авария. And he died. И он умер. They called the ambulance, came. Они позвонили в скорую помощь. And bring him to the hospital. Привезли его в госпиталь. And then she was praying very hard. И она очень сильно молилась. And then in the hospital, the doctor said, he's dead. И в госпитале доктор сказал, нет, он she умер. She said, I don't accept that. Она сказала, нет, я не принимаю My это. Husband will come back alive. Мой муж, он вернется. And they said to her, like, she's crazy, you know. И они сказали, ну, ты, наверное, сумасшедшая. Такого she said, I don't accept my husband, he's dead. И она сказала, ну, я не принимаю, что мой муж умер. And then they bring the body to the building. И они перенесли его тело в другое место. And the basement. В подвал. And then Africa, they don't take the blood out, you know, and they put the cotton in his nose. И когда у него ушла кровь, они положили ему кусочки ваты в нос, чтобы не было запаха. For 3 days she prayed beside him. For 3 days she prayed beside him. А 2 дня она молилась за него. And then he went to heaven. И он пошел на небеса. And he saw one gate. Он видел ворота. This is a real story. Это настоящая история. And the other side of the gate. И с другой стороны ворот. He saw a man of God was coming to the gate and screaming. Он видел Божьего человека, который шел к воротам и кричал. Please, please help me. Пожалуйста, пожалуйста, помоги мне. And he asked him, what are you doing there? И он сказал, что ты там делаешь? He said, I took the money from the church. И он говорит, я брал деньги из церкви. And he said, please take me from hell. Он говорит, пожалуйста, забери меня из ада. And then Jesus came. И когда пришел Иисус, he said he never saw his face, but he said that was Jesus was coming. И он говорит, он никогда не видел Иисуса, когда он приходил. He said, I will let you go. И он говорит, я позволю тебе уйти. Your wife should pray for you. Твоя жена молится за тебя. But he said, if your wife don't pray for you, но он сказал, если бы твоя жена не молилась, he said, you could never go to heaven. Ты никогда не смог бы попасть в небеса. You say to your wife you don't want to forgive her. Потому что ты сказал своей жене, что ты не хочешь ее прощать. Can you imagine? Можете себе представить? After 3 days he came back life. И через 3 дня он вернулся к жизни.
It's true. That's a powerful story. I saw everything. I saw the video. I saw everything. This is. Я видела видео. Это правдивая история. Это было на самом деле. That means we need to forgive. Это означает, что нам нужно прощать. No matter if you don't believe it. Неважно, веришь ли ты. No matter if you don't believe, you want to forgive this person. Неважно, веришь ли ты или нет, но ты должен простить этого человека. The Bible says we have to walk by faith. Библия говорит, мы должны ходить в вере. And the Bible says if you do everything by faith, если ты делаешь все через веру, it's done in heaven. Это совершено на небесах. That means это означает, you say it this way. Ты говоришь именно так. You say Jesus. Ты говоришь Иисус. By faith. Моей верой. I want to forgive my husband. Я хочу простить своего мужа. By faith. Верой. I want to forgive the one that abused my people. Я хочу простить того, кто обижал моих людей. And I give it to you. И я отдаю это тебе. My mind, мой мозг cannot do it. Не может этого сделать. My emotion, мои эмоции не могут этого сделать. But by faith I would do it. Но я могу это сделать верой. If you just do that, если ты только это делаешь, it's done deal. Там совершено все на небесах. Satan cannot touch that part. Сатана не может трогать эту часть. And then with the process, и в течение всего процесса, God will touch you again. Господь коснется тебя снова. You will say, okay, I will do again, Jesus. И ты скажешь, окей, хорошо, Иисус, я сделаю это еще раз. My friend. Я очень действительно хочу простить моего друга. And deep in my heart and my soul. И глубоко-глубоко в моем сердце. Помоги мне, пожалуйста. Everything completely. Простить вот полностью до конца. Maybe you will do that 50 times. Может быть, ты это сделаешь 50 раз. And then you will come to the place. И потом ты придешь на место. Where you will have some emotion. Когда это началось, когда ты имел эмоции. Because if you have bitterness. Потому что если у тебя есть непрощение. Bitterness is the root of destruction. Это корень разрушения. That means you cannot have emotion. Это значит, что у тебя ты не можешь иметь эмоции. Там нет эмоций. But more you forgive, но чем больше ты прощаешь, more the emotion will come. Больше эмоций выходит. And it will touch your heart. И Господь дотронется до твоего сердца. Yeah, man. The heart is represent the eyes. Сердце, оно показывает твои глаза. The Bible says everything you see, все, Библия говорит, все, что ты видишь, go to your heart. Идет в твое сердце. Everything you speak, все, что ты говоришь, go to your heart, идет в твое сердце. That means if you see, это значит, что если ты видишь pornography, порнографию, and computer, если ты смотришь порнографию на компьютере, it will go to your heart, это пойдет в твое сердце. And this is not good. И это нехорошо. Because the heart will touch the mind. Потому что твое сердце потом пойдет в твой мозг дотронуться. And it will give the legal right to the demon to come. И это даст разрешение демонам прийти в твою жизнь. Take care of your heart, with your eyes. Поэтому ты должен быть очень осторожен с тем, что ты видишь. I want to confess something to you. It's happened to me last week. Я хочу рассказать вам о том, что случилось со мной на прошлой неделе. At my house we have a rule. В моем доме у нас есть правило. My husband, he don't have the sin of sexuality at all. He don't have that. У моего мужа нет греха, нет аморальности, нет аморальности. He don't like this kind of thing. И ему это не нравится, он этого не делает. And then sometimes we look the TV. И порой мы смотрим телевизор. And a beautiful commercial come. И реклама красивая идет. And the woman, they're almost naked, you know? И женщина там в основном они полураздеты. Or sometimes some program. Иногда в программах, да, иногда. My husband always say you just need your mind working a little bit more and you have it. И мой муж всегда говорит, что тебе нужно немножечко больше поработать своим разумом, и ты будешь это иметь. And then we're looking to a movie. И когда мы смотрим фильмы. And something happened to the movie. И что-то случается в фильмах. And I said to my husband, oh my God, change. And и я говорю мужу своему, ой, боже мой, выключи это. And he push. И он нажимает на пульт. The Bible says, take care to your eyes. Библия говорит, заботься, наблюдай за глазами. No matter if you're a woman, take care. Неважно, женщина ты или мужчина, ты должен следить за своим взглядом. Okay, I don't have the sin of sexuality. I don't have this kind. У меня нету этого греха моральности тоже.
And then God was calling me to do a big ministry. И Господь призвал меня совершить большое служение. And then I always walk very straight in my life, you know. И всегда в своей жизни я иду прямыми путями. And one night I went to bed after this night. И после этой ночи я пошла спать. And my husband is sleep very hard because he's a little bit deaf. That means he cannot hear nothing. И у моего мужа есть некоторые проблемы со слухом, и он не слышит многого. And I went to sleep. И я пошла спать. And a big dream. It's like it was not a dream. It's something happened. И кое-что произошло, это даже не был сон. Dream and visual thing is different. Это как будто бы, ну, как бы сон и то, что ты видишь, это разные вещи. I was walking in my dream. Я видела, что я как бы во сне and шла. And demon came behind me. И демон шел впереди меня. Took my clothes. Забрал мою одежду. Wanted to put my clothes down. И он хотел содрать с меня эту одежду. And the blocking was I could not scream and I could not talk. И был такой момент, что я не могла ни кричать, ни разговаривать. And he wanted to make sex. И он хотел иметь секс со мной. And I was. It was awful. I tried to say Jesus. Это было ужасно. Я пыталась сказать Иисус. I could not say Jesus. Я не могла произнести имя Иисус. It was so terrible. Это было просто ужасно. And I tried to scream. Я пыталась так вот кричать. And my husband, wake up. И мой муж уже проснулся. Never do that. Никогда не так рвало. Он всегда спит. He said, "Honey, wake up." И я ему сказала, дорогой, проснись. You, somebody attacking you. А он ей сказал, дорогая, проснись, кто-то тебя атакует. And I said, God bless. И я сказала, Господи, благослови. Ты услышал мой голос. And I said, thank you, Father. И я сказала, спасибо, Отец. Thank you, Holy Spirit, you wake up my husband. Спасибо, Дух Святой, за то, что ты разбудил моего мужа. And imagine, и представьте себе, I don't have that in my life. И у меня не было этого никогда в моей жизни. But he will come, because my eyes so something. Но дьявол пришел, потому что я это видела ранее. And the door was open. И открылась дверь. You see, we need to take care. Вам нужно быть очень внимательным. You cannot look with your eyes what you're not supposed to look. Вам не, вы не можете смотреть на то, на что смотреть нельзя. Смотреть на грех. The eyes touch the heart. Потому что глаза через взгляд касаются это сердца. Okay, you need to take care. Вам нужно быть очень внимательными. In 1 Corinthians 13, 4 and 8, the Bible talk about, excuse me, the love is patient. 1 Corinthians 13, 4 по 8. And the love is kind. And do not envy. Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится и не гордится. That means if your heart is in the right place, это означает, что если твое сердце в правильном you положении, will have pride. У тебя не будет гордости. And you will don't judge this, the people around you. Ты не будешь осуждать людей, которые вокруг тебя. You know, something happened last year. Вы знаете, in the church where I'm going. Кое-что случилось в прошлом году в церкви, в которую я хожу. And it was not good. Это было нехорошо. And I ministered to these people. И я служила этим людям. Nobody knew that. Никто не знал этого. I never screamed to people, oh, I ministered to him, I ministered to her. Я никогда не говорю о том, что я кому-то служу. I don't do that. Я не делаю этого. That means I did a big ministry to the people. Я совершила большое служение этим людям. Something happened in the church. Когда кое-что случилось. After all that. И после всего этого. These people, they did something. Эти люди, они кое-что сделали, to make them more free. Чтобы быть более свободными. They burned some stuff in the fire. Они сожгли кое-что в огне. And they don't curse nobody. And it's biblical. You can do that. Can you repeat? They have the stuff they want to burn. У них было кое-что, что они хотели сжечь. To release themselves. Чтобы освободить себя. Because the demon had power there. Потому что дьявол имел там силу. Okay, now these people they did that.
И сейчас те люди, которые это сделали, many people in the church, многие люди в церкви, they say, Kalesh is doing witchcraft. И говорят, что Калет делает колдовство. They judge me. Они осуждают меня. And I didn't do nothing. И я ничего не делала. I didn't say nothing. Я ничего не говорила. I never told them to do that. И я никогда им этого не говорила делать. But now the judgment is done. Но сейчас всякое осуждение закончено. And I laugh. И я смеялась. I say, Lord Jesus, it's incredible. И я сказала, Господь, это вообще не просто. I don't do nothing and they talk about me. Я ничего не делала, и они обо мне говорят. They're so beautiful. Они такие прекрасные. They talk about me. Они говорят обо мне. I don't mind the way they talk about me. И мне не жалко, пускай говорят. But they talk about me. Но они говорят. It's beautiful. Это прекрасно. And I just saw that Satan was to attack the ministry, you know. Я видела, что сатана хотел атаковать это служение. And now today, и сейчас, everything returned. Все вернулось. For the glory of God. Для славы Божьей. And I walk with my head so high. Я хожу с высоко поднятой головой. And people they look at me. И люди смотрят на and меня. Now they feel sorry because they know the truth. И они сейчас чувствуют себя извиняются за то, что они сделали. And I don't say nothing again. И я ничего снова не говорю. Because my heart is in the right place. Потому что мое сердце оно в правильном положении. I never judged them. Я никогда не судила их. I give glory to Jesus. И я воздавала славу Иисусу. I said, Lord, everything is in your hand. Я сказала, Господь, все в твоих руках. We cannot judge people in the church. Мы не можем осуждать людей в церкви. We don't know all the story. We don't know. Мы не знаем всю историю, да. And take care about that to don't do that. И вам вы должны быть очень внимательны к этому, чтобы не делать. Respect people. Вам нужно уважать людей. Love them. Любить их. With all your heart. Всем своим сердцем. Amen. We cannot take the record like if something happened. Если что-то случилось. Sometimes we have to put everything like one thing there, another one, and then we say, okay, 10 times they did that to me. И порой что-то происходит, и один человек может сделать что-то плохое для тебя 10 раз. If your heart is in the right place, если твое сердце не в правильном месте, you will give it to Jesus again. Если оно в правильном месте, ты это отдаешь Иисусу. Если не в правильном, то ты обидишься на него. And the Bible says, take care to your lips. Библия говорит, заботься о том, что ты говоришь. Take care to your mouth. Следи за своим языком, о том, что ты говоришь. Take care, because this is not going, it's not going with the heart. It's your heart and your mouth don't do together. То, что ты говоришь, оно не имеет connection, не имеет соединения с твоим сердцем. And if your heart is not in the right place, it will bring you bitterness. И если твое сердце в неправильном положении, то это принесет тебе горесть, злость. And addiction. И пристрастие. That means addiction for drug. Пристрастие к наркотикам. Addiction for food. К еде. Because if your heart is not in the right place, you want to eat. Потому что если твое сердце в неправильном положении, ты хочешь много кушать. Or you want to take alcohol. Или пить алкоголь. And then the Bible say you need to be like in Galatians what it say. И Библия говорит Галатам. Galatians 5. Галатам 5. I'm going just there. Galatians 5 say. But the fruit of the Spirit is love. What it was? Galatians. Galatians 5. Galatians 5. 5 and 22, excuse me. Galatians 5, 22. He said, but the fruit of the Spirit is love. Плод же Духа – это любовь. Joy. Радость. Peace. Мир. Kindness. Долготерпие. Goodness, благость, and faithful, милосердие, gentleness, и вера, self-control, контроль, самоконтроль, самообладание. That means we need to have all that in her life. Это означает, что это все ты должен иметь в своей жизни. If you don't have a self-control, если у тебя нет самообладания, and you scream to people, и ты кричишь на людей, and you're angry, и ты зол. The spirit is not there. Духа там нет.
The spirit will stay, it will stay in position if you have all this in your life. Дух Святой не коснется тебя, если все это есть в твоей жизни. You see, sometimes we say, this is a lot. Знаете, порой мы говорим, это слишком много. It's not a lot if you're free. Это не много, это не чересчур, если ты свободен. If you're free, you will have all this gift of the Holy Spirit. Если ты свободен, то все дары Духа Святого ты будешь иметь. Amen. And God will use you. И Господь будет использовать тебя. Amen. Amen. Thank you, Father. Спасибо, Господь. That's why we need to ask the Lord. Lord, I want to have a heart like a sponge. Поэтому вам нужно просить Господа, чтобы иметь сердце платиновое. And I want to release the heart of stone. И чтобы Господь освободил вас от жесткого сердца и дал вам. Sometimes I will go to a store. Порой, когда я иду в магазин. And some people they will go dar. И некоторые люди вокруг меня они злые, рассержены. And this is me. Я look at them. Я смотрю на них. You're so beautiful. И говорю, ты такой прекрасный. They look at me. И они на меня смотрят. I say, why you like this? И я говорю, почему ты такой? You're not happy. Ты не счастлив? Yeah. I say, okay, if you're happy. Я говорю, если ты счастлив. You need to answer to me nice, you know? Ты должен мне ответить очень красиво, нежно. I don't think you're happy. И я не думаю, что ты счастлив. But you're beautiful. Но ты прекрасен. Then they cannot see nothing. И они ничего не могут. They cannot see nothing because I don't let them say something. Они не могут мне ничего ответить, потому что я не позволяю им что-то. Because I say you're beautiful. Потому что я сказала, ты прекрасен. No matter who you are, you're so beautiful. Не важно, кто ты такой, ты прекрасен. And they cannot say nothing. И они ничего не могут сделать с этим. You see? We have to have the word positive. Came from your heart. Нам нужно иметь позитивное слово, которое исходит из нашего сердца. Believe me. Поверьте мне. Hallelujah. We have to be like this. Мы должны быть именно такими. This is the fruit of the Holy Spirit. Это плод Святого Духа. And God will use you if you're like this. И Господь будет использовать тебя, если ты такой. Sometime I met some lady. They are really rushed, you know, like, and believe me, they change. И порой я they have to change. Женщин, которые rush. My husband would say, how you did that? They have a hard, you know, really tough heart. Порой я встречаю женщин, у которых такое очень жесткое сердце. And I say, my husband would say, how you did that? They change. И они меняются после того, как я с ними общаюсь. I say, they have to change. Я говорю, ну они должны измениться. They have to. Они обязаны просто. Because the attitude you have, they will change. Is the attitude I have with them, they change. You see? Поведение, которое имеет она, меняет их. Да, ее поведение, которое имеет она, меняет их. То есть она не позволяет им вести себя по-другому. If my husband is Jewish, мой муж, он еврей. And sometimes we go, да. И порой он вот так разговаривает. I say, whoa, no, you don't talk to me like this. И я говорю, no, ты так со мной не разговаривай. Oh, I say, forgive me, honey. И он говорит, ой, прости меня, дорогая. I say, you're so beautiful. Я говорю, ты такой прекрасный. Thank you. Спасибо. Amen. We have to do that. Вы понимаете, что я имею? I don't say, yes, you talk to me like this and da-da-da. The moment he say, oh, I say, it's okay. He say, no, I say, yeah, it's okay, it's beautiful. Thank you so much. Thank you too for me. И я ему не говорю, вот ты такой сикой, ты так со мной разговариваешь. Я ему говорю нежно. Нет, ты прекрасен. Спасибо тебе большое. Yeah, we need to go over that. Мы должны перешагивать через это. Amen. Переступать через эти эмоции. Praise God. Thank you, Jesus.